Вітаємо усіх, маючи свободу вибору, людина вправі робити все, що забажає. Однак, внутрішній індикатор у вигляді сумління дає сигнал тривоги чи загоряється червоним спалахом, тоді, коли ми чинимо не так, як потрібно. У Біблії є такий текст: якщо людину засуджує її сумління, то Бог ще більше. Отже, як розпізнати добро і зло? Не переступаючи голосу сумління, ми сьогодні будемо з'ясовувати разом із гостем нашої телепрограми, проповідником Максимом Ларциним. Вітаємо вас, Максима Віталійовичу. Привет. Скажіть, будь ласка, коли вперше в історії людства до людини, до перших людей Адама і Єви заговорило сумління? А, совість почала а, говорити чоловіку після гріха падіння. ми знаємо, из Писания, они согрешили и сделали то, что Бог запретил им делать. Они вкусили от дерева познания добра и зла. На самом деле, весь период времени существования Земли, он делится на семь основных таких отрезков, периодов времени. Есть такое слово, называется диспенсация. Это семь диспенсаций, семь отрезков времени, периода времени. И вот не будем говорить обо всех, но первый отрезок времени, это от сотворения человека до грехопадения, называется периодом невинности. То есть Бог сотворил человека, и он был невиновным, он был безгрешным, святым, а вот второй период времени, он называется периодом совести. И этот период начинается именно от грехопадения человека. Поэтому совесть заговорила к человеку после того, как человек согрешил. Вот если более детально, вот в нас и до чего это сталося? Какие-то были условия, чтобы что-то делать, что-то не делать? Вот, как Бог передбачив этот период, что Он да. его заклал в историю? Ну, это такой глубокий, на самом деле, обширный вопрос, но если говорить, ну, постараться вкратце вы, вы, выразить это, то, конечно же, мы знаем, что э, э, условия, которые Бог сказал, или, или, скажем, заповедь, которую Бог дал в Эдемском саду человеку, он сказал «не вкушать от дерева познания добра и зла». То есть, когда человек кусил от дерева познания, добра и зла, то есть на самом деле мы понимаем, что это был грех. Но э, интересно то, что это не было просто э, ну, или не было, как часто мы сегодня понимаем, убийство, например, да, или это был обман, или это как прелюбодеяние. То есть, не, это не были такие грехи, как мы сегодня о них думаем. да, Конечно, это грехи, но это было просто вкушение плода. И это не было переедание, например, они просто вкусили от плода. Но это было грехом. Почему? Потому что это было недоверие Богу. То есть человек больше доверился словам дьявола, змея, который пришел, сказал, что вы не умрете, вкушайте от этого дерева, чем доверился слову Божьему. Поэтому ну, грех, если как, ну, дать определение слову грех, то это прежде всего недоверие Богу. А недоверие Богу всегда выражается в доверии кому-то другому. Или в доверии себе, или доверие там, другим людям, или деньгам, или еще каким-то вещам. Поэтому, конечно же, когда совесть заговорила, когда человек кусил от дерева познания добра и зла. То есть человек начал понимать, что есть добро и что зло. Поэтому совесть, по сути, она реагирует на эти, две, ну, на эти два понятия, добро и зло. Деякі критики Біблії кажуть таке зауваження, що в чому ж проявляється любов Божа, коли він, ніби ну може, не гарне слово підставив людей, посадивши там це дерево і давши можливість, спровокувавши їх вкусити цей заборонений плід. Но ответ очевиден для меня. Любовь Божия, она выражается в том, что Бог дал свободу человеку, свободу выбора. Потому что любовь – это всегда свобода выбора. То есть, когда мы любим, мы человека не садим в тюрьму. Не, знаете, можно пос... говорят, да, что человек живет в золотой клетке, или там посадить птицу в золотую клетку. Какая бы золотая клетка она ни была, это все равно клетка. Это все равно не свобода. Поэтому Бог Проявляють любов, і любов завжди, це завжди свобод свободний вибор. Там мені це була б не любов, якщо ну, б ви мені заставити, щоб хтось мене э, любити другого или кто хтось заставив би мене любити себе. Але коли я люблю свободно і это це это це є настоящая любов. Поэтому Бог возлюбил человека. Это... Якщо доволю, зазирнути глибше, чи був якийсь інший спосіб пізнання добра і зла, не вкушаючи від забороненого плоду? Да, очевидно. Для меня я бы хотел местописание вот привести, которое говорит об этом. Это как раз Бытие 3 глава. После того, как человек согрешил, и Бог говорит сам собой на самом деле. Мы знаем, что Бог, Он триедин. И в 3 главе 22 стихе Бытие написано, «И сказал Господь Бог, вот Адам стал как один из нас, зная добро и зло, и теперь, как бы не простер он руки свои, не взял также дерево жизни и не вкусил, и не стал жить, жить вечно. И Бог говорит о том, что человек стал как один из нас, знающий добро и зло. То есть очевидно, что Бог, он знает, что такое добро, что такое зло. Не робивший греха, не... Бог знает. Да, конечно же. И мы понимаем, что Бог не согрешал, и не грешит, и не может грешить, потому что Бог свят. Поэтому Бог, не, скажем, не вкусив греха, знает, что такое добро и что такое зло. И поэтому м, вопрос не просто в познании зла или как бы в понимании, что такое добро, что такое зло, а вопрос в том, каким путем мы приходим к этому познанию добра и зла. И человек выбрал другой путь. Не путь общения с Богом, а путь вкушения от этого дерева познания добра и зла. И, конечно же, я уверен, что Бог и об этом говорит Библия, что Бог хочет, чтобы мы знали, что такое добро и зло, и разбирались, чтобы мы принимали добро, отвергали зло. Но вопрос, каким путем? И часто люди, даже, к сожалению, христиане, они выбирают не тот путь. То есть они пытаются узнать, что такое добро и зло путем проб и ошибок, да, путем таким, э, я попробую и узнаю. Но Бог не хочет так, чтобы, для того, чтобы узнать, что такое, что алкоголь, например, это, это плохо, это зло, давайте мы сейчас попробуем и будем пить и так далее, и тогда узнаем. Это да, тот самый электрический струм, это может быть фатально. И я даже думаю, что Соломон в какой-то мере, он попал в, это, в этот капкан, можно сказать так, ошибку, потому что он пытался все испробовать, чтобы понять, и мы знаем, чем это закончилось в конечном итоге в его жизни. Вот. Но я думаю, что и Писание потом говорит, что Бог приготовил для нас другой путь. Какой? Это познание Бога, это общение с Ним, это то, что хотел э, Бог э, для человека. Общаясь с Богом, в определенный момент времени к нам приходит понимание или откровение, что есть добро, что зло, не попробовав. це зло, і ми отвіргаємо зло і приймаємо добро? Ось цей гріх, пізнання, який Адам спробував з Євою, породив таке відчуття як докори сумління, яке мучить людство вже тисячі тисячі років. Скажіть, будь ласка, чи можна його здолати? Ось це ось ось це відчуття своїми власними зусиллями? Якось жити без нього? Но я думаю, что многие люди пытаются это делать. И э, как раз э, Адам и Ева это тоже яркий пример в отношении этого. Mm -hmm. Потому что когда они согрешили, мы знаем из Библии, что первое, что пришло в их жизнь, это как раз чувство вины и чувство осуждения. Потому что э, ну, они сразу поняли, что они наги, они поняли, что что-то произошло неправильно. И они скрылись от Бога, они спрятались там. И когда пришел Бог, он спросил Адам, где ты? И мы знаем, что еще одну важную вещь, которую они сделали, они сделали себе одежду из листьев смоковницы, mm -hmm. прикрыли свою ноготу. И на самом деле, что это было? Это и есть самоправедность. Это попытка человека прикрыть э, вот вот это чувство вины чувство осуждения вот это э, можно какими-то добрыми справами. конечно конечно да то есть попытаться это прикрыть чем-то э, как бы своими усилиями скажем так своими делами и конечно это выражается и возможно даже в религиозных делах то есть люди, например, готовы давать больше пожертвований, да, чтобы их совесть успокоилась. Они готовы, возможно, больше уделять времени для служения в церкви, чтобы их совесть успокоилась. Но это не тот путь. Это не тот путь. И что делает Бог? Вот как раз ответ на этот вопрос, что когда приходит Бог и начинает говорить с Адамом, то мы знаем дальше, что он берет животное, сам Бог берет животное, и он делает одежды из кожи животных для Адама и Евы. Но как, что это значит? Это значит, что Бог принес в жертву невинное животное. И это является прообразом жертвы Иисуса Христа. Это не Адам заколол животное, не Ева заколола животное, но сам Бог это сделал. И кровь на этих животных, она покрыла их грех. Теперь мы понимаем с вами, что кровь животных, она могла только покрыть грехи, но она не могла уничтожить грехи. Поэтому Новый Завет, он чем характерен? Да? Тем, что Иисус Христос, Агнец Божий, закланный за грехи всего мира, он пролил свою кровь, не кровь тельцов или козлов, да, и Писание говорит Иисус, слова, словами Иисуса Христа, Всесожжение сожжения жертв ты не восхотел, но тело уготовил мне, вот иду, как написано в начале книги, исполнить волю твою, отче». То есть отец послал своего сына, чтобы он пролил свою драгоценную кровь, которая не просто покрывает грехи, но уничтожает грех. И поэтому кровь Иисуса Христа очищает нашу совесть. А тепер як людині прийняти ось це відкриття біблійне, щоб дійсно це почуття провини не докоряло внутрішню нашу сутність і жити вільним життям, забувши про всі ті гріхи, які ми зробили, маючи перед собою образ Ісуса Христа, який взяв на себе нашу провину? Ну, во первих я думаю, що для начала нужно дати для себе определение, що слово Боже є істиною. А Иисус сказал, познайте истину, и истина сделает вас свободными. То есть если мы не даем какой-то альтернативы Божьему Слову, потому что часто люди они воспринимают Слово Божье как одно из, из каких-то да, истин, которые могут быть в этом мире. Но на самом деле истина одна. Истина это Христос, истина это Слово Божье. Иисус сказал, я из путь истина и жизнь. Никто не приходит к отцу только через меня. Поэтому прежде всего нужно для себя дать четкое определение. Слово Божие – это истина. А, а поэтому нам нужно следовать тому, что говорит Писание. Если Писание говорит, что без пролития крови не бывает прощения грехов, а так говорит Писание, без пролития крови не бывает прощения грехов, то это значит, что делами, поступками, хорошим поведением, а, большими пожертвованиями мы не можем получить прощение греха. Даже нашим чувством вины. Иногда люди занимаются самобичеванием, они э, плачут, они выдавливают из себя слезы, они выдавливают из себя это страдание, как будто бы Бог посмотрит на эти страдания, и скажет, о, как он мучается, давайте его простим. Но это не так, это тоже и есть самоправедность. Но Библия говорит, что только кровь, без пролития крови, не бывает прощения грехов, а кровь пролилась, и это кровь Иисуса Христа. Поэтому то, что нам нужно сделать, то, что человеку нужно сделать, нам всем нужно сделать, это положить свой... Повне уповання на пролітую кров Ісуса. Тобто повністю положитися, не полагатися на свої діла, не полагатися на своє служення, але полагатися на кров Ісуса Христа. Па що кров Ісуса Христа очистила нас від всякого гріха. Якщо піти далі тією схемою, що почуття вини породжує за собою якісь інші ще в людини відчуття, можливо, хвороби, депресію чи якісь негативні такі різні моменти, то можна коротко сказати, ось себе да таке життя. А коли ти Приймаєш Ісуса Христа, і відчуття докорів сумління зникає, то це в людини буде зовсім інше життя. Ось так на контрастах, як би ви змалювали один тип християнина, який вірою живе в Ісуса Христа, і другий тип людини, яка от відмовляється від цього всього. Ну так і є. То, що, то, що сказали, так воно і є. Uh, на самом деле навіть. Даже... Врачи сегодня уже не говоря о Библии, говоря о Писании, даже врачи утверждают, что при, основной причиной болезни в теле человека является вот эта негативная эмоция, негативные эмоции, которые переживают люди. Кто-то переживает чувство вины, осуждения, стрессы, страхи, там беспокойство. Все это является причиной. 90% физических болезней в теле человека. То есть это же не зря. Ну, мы понимаем, что это не просто так. Поэтому, конечно же, то, что произошло с Адамом и Евой, мы понимаем, и опять же, Библия говорит римлянам, пятая глава, она очень ярко описывает это, что одним человеком грех вошел в мир, и грехом смерть вошла в мир. Мы понимаем, что значит смерть вошла в мир. Физическая смерть, и духовная, естественно, и физическая смерть это означает, что э, все то, что ведет к смерти, пришло через грех. Поэтому мы понимаем, что болезни, различные проклятия, это все является э, уже э, следствием греха Адама и греха Адама и Евы. И, и конечный результат это, конечно, физическая смерть, э, ну и духовная, конечно, в том числе. Вот. И поэтому, э, что произошло с Адамом? Когда Адам согрешил, он не сразу, хотя он открыл дверь грехом для болезни, но он не сразу заболел. Мы знаем, что Адам и Ева жили долго, там, да, 800 лет около того. Поэтому они не заболели моментально и сразу. Но очевидно, они открыли дверь для того, чтобы болезнь пришла. Но то, что произошло с ними сразу и моментально, после греха, это как раз чувство вины. И чувство осуждения, поэтому они сразу сшили себе смоковные одежды и спрятались от Бога. А, поэтому по сути первое, что пережил человек после грехопадения, это чувство вины и осуждения, что стало открытой дверью для проявления всего плохого, болезней, проклятий и так далее в жизни человека. Теперь, что произошло, происходит с нами во Христе. То же самое, только наоборот, напротив. Когда мы принимаем Иисуса Христа, Римлянам 5 глава 1 стих говорит: "Итак, оправдавшись верой". Мы имеем мир с Богом. Ой, с тени слова. Да, мы имеем мир с Богом через Господа нашего Иисуса Христа. Поэтому что происходит? Когда мы принимаем Иисуса, мы получаем оправдание через веру в Его кровь. И первое благословение, которое переживает э, рожденный свыше человек, это мир с Богом. Вот это состояние мира, не осуждение, не чувство вины, не беспокойство, не страха, а состояние мира. И этот мир является также открытой дверью для всего хорошего в жизни человека, для проявления исцеления, для проявления благословений Божьих в его жизни. Конечно же, это не значит, что это происходит моментально и сразу, так же, как болезнь не проявилась моментально и сразу после грехопадения. Но это значит, что эта дверь открыта и процесс запущен. Тобто людина, яка покаялася, має всі сподівання і гарантії, що ось цей мир Божий повинен запанувати в її серці. Але найважливіше, він має повне право на этот мир, Але знову ж ми возвращаемся до початку нашого разговора, Что для того, чтобы этот мир был в сердце, человек должен полагаться на то, что сделал Христос. Ну, даже христианин, я имею в виду, даже верующий человек, он должен полагаться не на свои дела, не на свое служение, не на свои добрые дела. Все хорошо с добрыми делами, но мы не полагаемся на добрые дела, мы полагаемся на жертву Иисуса Христа. Поэтому ему вся слава. Как сделать так, чтобы этот мир Божий стал стилем жизни? Это, это, я думаю, что когда человек переживает это, я думаю, что к этому, во-первых, все стремятся, все хотят. Это даже на уровне подсознательном люди хотят быть в мире. Но самое важное, когда человек переживает этот мир Божий в своей, в своей жизни, но по сути это как, ну как это как глоток свежего воздуха, да ты. Ты стремишься к этому всегда. Я думаю, что самое важное, пом, если вы помните, апостол Петр говорит, ибо вы, ибо вы вкусили, как благ Господь. То есть, когда человек вкушает, как благ Господь, это все равно, что попробовать что-то вкусное. Потом тебе тянет к этому, тебе хочется снова это попробовать, кого-то угостить этим и так далее. То есть, когда человек вкушает мир Божий, то тогда он хочет в этом пребывать, а как сделать так, чтобы это было постоянно? Ну, это личное отношение с Богом, постоянное, стабильное отношение с Богом, опять же сфокусирование на то, что сделал Христос. Ну вот скажу еще одно, одно слово, ну сакцентирую внимание на этом, почему? Потому что это важно. Послание к Галатам говорит об этом. Апостол Павел пишет к Галатам и он говорит э, такие, может быть, не очень, э, ну, очень приятные слова, но они важные. Он говорит: "О несмысленные Галаты, кто прелестил вас не покоряться истине вас, у которых пред глазами был предначертан Иисус Христос, как бы у вас распятый". Дальше он говорит: "Вы начали духом, а закончили плотью; начали верой, а закончили делами закона". То есть что, что произошло с Галатами? Галаты начали как раз благодатью, начали своим упованием на жертву Христа, но через время их фокус сместился на их собственные дела, на их собственное служение, и они стали полагаться на эти дела. И Павел говорит, это неправильно. Что делает Павел? Он обратно переводит их взгляд на жертву Иисуса Христа. Поэтому Це постійний процес, якщо піти від зворотнього, наприклад, в житті християнина з'явилися хвилювання, угу. чи може це бути сигналом того, що ти відхилився від Божої волі і десь почав знову покладатися на свій розум, на свої, як ви кажете, да. добрі справи? Чи можливо навіть гріх прокрався да. в твої вчинки? Так, да. так і є. Я думаю, що навіть я називаю це симптомами. как у болезни есть симптом, а, и когда мы приходим к врачу, то врач, чтобы определить диагноз, он сначала смотрит на симптомы, он проверяет человека, что у него болит, не болит и так далее. И когда он смотрит на симптомы, он может определить и поставить точный диагноз болезни. Я думаю, что а, сомнения, а, страхи, чувство вины, осуждения – это все симптомы того, что человек перевел свой взгляд с Иисуса на Какие-то другие вещи. Или на себя, или на свои дела, или на, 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 на других людей. Вообще Писание говорит проклять, человек, который делает ну, опорой мышцу человеческую. И благословен тот, кто уповает на Бога. Тому це як симптоми. А мир – це теж симптом. Це симптом того, що Христос в центрі нашої життя. Максима, ми усі прагнемо цього миру на загальнодержавному рівні, внутрі сім'ї своєї, родини. Але можливо би собі признатися, що потрібно почати все-таки із себе. Ось Україна переживає нелегкі часи. Ми маємо такий складний період в історії, і хочемо, щоб хтось, можливо, для нас щось зробив, щоб хтось зрозумів, чи не краще от почати себе. А если так, то как? Научить українців, что що делать, чтобы на наших землях, на наших семьях, запановывался и баженный Божий мир? Ну, э, ну я, тут громко сказано, что я могу научить. Библия учит этому. Поэтому Библия вообще говорит о том, что м, все начинается с личных отношений с Богом каждого человека. На самом деле, даже то, что произошло с адамом и евой, а мы знаем, что Бог Сотворил Эдемский сад и поселил туда а, человека. А Эдемский сад это место благословения, это место, где было все обеспечено Богом. Сам Эдем наслаждение слово означает. То есть Бог хотел, чтобы человек наслаждался жизнью. Но когда человек согрешил, то что говорит Бог? Теперь земля будет произвращать тебе терни и волосы. То есть проклятая, у тебя будет... земля. проклятая земля за тебя за этот грех. Поэтому, на самом деле, если мы хотим, чтобы наша земля процветала, если мы хотим, чтобы земля не, не, не была проклята, а была благословлена, страна, Украина, наш город, другие города, то, конечно же, все это начинается с нашего внутреннего состояния и благословения внутри нас. Я вообще верю в это, что Бог, призывая Авраама, он говорит, я благословлю тебя и сделаю тебя благословением для всех народов. Mm -hmm. Благословение для всех народов началось в Аврааме. Поэтому то же самое и в нашей жизни. Если мы хотим, чтобы наша страна процветала, была благословенной, как Библия говорит, вожделенной землей для всех народов, тогда это, конечно же, должно начинаться лично в жизни каждого человека, внутри него, с его отношения с Богом. І віри в те, що зробив Христос. Отже, є такий інший спосіб пізнання добра і зла, крім спроб і помилок, як взаємостосунки з Богом і пізнання Його через святе Писання. І наслідок цього буде це вже ось це, як ви кажете, божественний мир, який запанує в серці, який пошириться на інші сфери життя. І тоді навіть ціла наша українська нація буде мати. Иншу историю, я, я думаю, что даже если мы, мы можем увидеть это на уровне даже семейных отношений, когда человек имеет мир, ну муж, например, или жена, да. она имеет мир в сердце, то тогда, тогда она распространяет мир в своей семье если у, у мамы мир, да, то у всех мир в семье. Если, если муж приходит, и у него мир в сердце, тогда он будет благословением. Люди будут переживать этот мир вокруг него. Это всегда хорошо, приятно быть рядом с человеком, у которого есть мир в сердце. Да? Так как гиркий корень прорастает какими-то да, да, иными да, да, и климатом верно, в семье, да. так само мир. Точно так же. И все это, это для нас, наша семья, это, ну, это вот что-то маленькое, скажем, но Украина это большая семья. Тому то же саме, якщо ми будемо ходити в мірі, люди вокруг нас будуть ходити в мірі. Дякуємо. І можливо, вже на сам кінець такі особисті побажання для українців, вже не навчання, а якби поклик вашого серця. От за що ви молитеся, чого ви прагнете, і якийсь такий внутрішній посил до, до всіх, хто може зараз нас чути. Я, я би хотів пожелати і звернутися к вам з такими словами. Я думаю, что пришло время для нас, для Украины, для украинцев обратиться к Господу Иисусу Христу. Потому что мы многое что делали сами. Многое что делали сами. И я думаю, что в жизни каждого из нас мы это понимаем, что эти вещи, они часто приносят нам не благословение, а наоборот, к сожалению. И из-за этого мы и ходим в этих волнениях, страхах, чувствах вины, осуждения. Но если мы обратимся к Господу Иисусу и возложим на Него наше упование, к нам придет Его мир, Его божественный мир. И тогда мы будем людьми, которые будут благословением для всех людей вокруг нас, и для нашей страны, и не только для нашей страны, я верю, для всего мира. Поэтому мои пожелания, обратитесь к Господу Иисусу Христу, положите на Него свое упование, свою веру в Его жертву, и у вас будет мир с Богом.